Шел я по улице незнакомой и вдруг услышал вороний грай и звоны лютни, и дальние громы. Передо мною летел трамвай. Как я вскочил на его подножку, было загадкой для меня. В воздухе огненную дорожку он оставлял и при свете дня. Мчался он бурей, темный, крылатый, он заблудился в бездне времен. Остановите, вагоновожатый, остановите сейчас вагон! Поздно. Уж мы обогнули стену, мы проскочили сквозь рощу пальм, через Неву, через Нил и Сену. Мы прогремели по трем мостам. И, промелькнув у оконной рамы, бросил нам вслед пытливый взгляд нищий старик. Конечно, тот самый, что умер в Бейруте год назад. Где я? Так томно и так тревожно сердце мое стучит в ответ. Видишь, вокзал, на котором можно в Индию духа купить билет. Вывеска, кровью налитые буквы гласят: «Зеленая». Знаю, тут вместо капусты и вместо брюквы мертвые головы продают. В красной рубашке с лицом, как вымя, голову срезал палач и мне. Она лежала вместе с другими здесь, в ящике скользком, на самом дне. А в переулке забор, дощатый дом, в три окна и серый газон. Остановите, вагоновожатый, остановите сейчас вагон! Машенька, ты здесь жила и пела. Мне жениху ковер ткала. Где же теперь твой голос и тело? Может ли быть, что ты умерла? Как ты стонала в своей светлице! Я же с напудренную косой шел представляться императрице. И не увиделся вновь с тобой. Понял теперь я, наша свобода только оттуда бьющий свет. Люди и тени стоят у входа в зоологический сад планет. И сразу ветер, знакомый и сладкий, и за мостом летит на меня всадника длань в железной перчатке и два копыта его коня. Верной твердыней у православья врезан Исаакий в вышине. Там отслужу молебен о здравии Машеньки и панихиду по мне. И все ж навеки сердце угрюмо и трудно дышать, и больно жить, Машенька. Я никогда не думал, что можно так любить и грустить.